Значит, женская консультация оказывает консультативную и лечебную помощь женщинам города и района, обслуживает 38 839 женщин, из них 16 895 фертильного возраста, то есть это розово, а также 8 123 девочек и подростков. Ну. Врачами женская консультация за 8 месяцев с 2012 года обеспечена и принята. 31 555 посещений, на 8 248 посещений больше, чем в прошлом году. Проведено просмотра 10 957, в прошлом году на 220 меньше. Выявлено патологии, 4 160. Из них прооперировано и оздоровлено в условиях больницы Невоспорценара 2681. На учет по беременности было взято за 8 месяцев 312 женщин, в прошлом году 290. Оздоровлено в условиях. на при консультации рассчитано 14 коек, где пролечено и оздоровлено 427 женщин, что на больше по сравнению с прошлым годом. А и гинекологическое отделение рассчитано на 35 коек. 15 роддом, 20 никого Ну, в принципе, это может варьироваться, в зависимости от поступления. На которых за 8 месяцев 2012 года пролечено и принято 1380 больных и беременных. В прошлом году эта цифра составляла 1258, то есть на 100 человек больше. Проведено 426 операций, в прошлом году 393. И принято родов 294, что на 49 больше, чем за 8 месяцев прошлого года. Из этих 394, 36 это иногородные. Это Боровая, Арменкова,